Один раз было очень важно выиграть на поле и очень, очень хорошего клуба. И сегодня у нас следующий матч, матч

Сейчас то, что нам остается сделать, это думать про следующий матч, который нам предстоит. И продолжать расти, продолжать усовершенствоваться. Спасибо. Пожалуйста, ваше вопросы. Скажите, Вам не показалось, что сегодня Ваши футболисты из личной силы выиграли? Какие футболисты? все как бы хотелось, чтобы бил чем такое ну, я, думаю, я думаю, вопрос, не по адресу, не ну, мне с моей позиции тяжело было видно, насколько я отодвинул стенку, думаю, ну, мне как бы нечего особо ответить. Нет. Не отбил, чего не рота. не рота, почему-то снимал. Я, я почему сейчас рот убил, сейчас, сейчас что-то пожалуйста. Скажите, после матча с Олимпиком этот поединок должен был, да, там, ну если не переломным, по крайней мере, должен выровнять что-то было. Что не получилось? Это... Мы точно те же слова сказали, что и вы, что для футболистов вот такие игры неудачные по счету, после таких игр нужно Возможность на следующих выходных доказать себе, доказать болельщикам, что это была какая-то неудача случайная, какие-то другие вещи те же слова сказали. И в было и понимание, и настрой. Но на сегодняшний день наш уровень такой, нам тяжело даются моменты, нам тяжело, ну, тяжело даются головы, как мы видим. И, в принципе, мы это предполагали. Если первая игра там то была заблуждение, ну, то точно не нас. Мы должны становиться сильнее по ходу сезона, пока мы видим, как нам тяжело, как тяжело даются единоборства, как тяжело даются моменты. Вот, поэтому, ну, что сегодня не получилось, не получилось, в принципе, как всегда, создавать достаточно моментов, забивать голы. Это наша сейчас самая большая проблема. Может быть, в связи с этим мы и пропустили такой мяч обидный уже в добавленное время, потому что сильно хотели забить, и тот же Адамюк проделал очень большой объем работы и э, убежал вперед, и там в конце уже из последних сил просто не смог выбить мяч, противнику, противника, и сможет быть ей Если бы вернулись время на три часа назад, вы бы бы быстрее тоже на сегодняшний день сильнейшая, и что-то менять, и вряд ли бы это изменило его. Любые фамилии, которые там могли появиться, другие вряд ли бы они изменили. Также, Александр Влад сегодня сильнее Близниченко, вы поставили Влада на позицию левого На сегодняшний день, да. На сегодняшний день он сильнее, он более точен в передачах, он более уравновешен психологически он и не создает такого давления или там не дает нам такой интенсивности в атаке но тот же Андрей допустим сейчас в не в лучшем психологическом состоянии мы видим уже э, не совсем удачные игры были с той же царей э, несмотря на счет и с тем же Олимпиком, но э, это вопрос конкуренции просто он должен тоже э, работать и конкурировать и другой момент у нас э, тот же Влад нам дает правильное решение не теряет много мячей в атаке, как это было в последней игре. У нас по атаке в атаке все-таки играть на достаточно высок, высоком проценте брака. Нам нужен был человек, который будет сохранять мячи, через которого будет, в принципе, Игра вперед. И его передача на Кочергина и потом передача на Балабика в принципе, в первом тайме После игры против Олимпика в Сумах вы нашли... Скажем так, недостойную замену, по крайней мере, обеспечить заднюю линию, последнюю линию, вратарскую линию. Вопрос? Какой вопрос? Вопрос о батареи? Ну да, после не совсем удачной с Олимпиком, я думаю, тоже Алексей получил шанс сегодня сыграть, дебютировать. Вот, э, потому что психологическое состояние того же Шелькова не совсем э, сейчас оптимально после сумма. Поэтому Алексей, в принципе, был на своем уровне, который, в принципе, и показывал по э, пропущенному мячу, сейчас что-то сложно я, я его не видел и там надо разбираться. Еще есть вопросы? Пожалуйста. Ну, вот, э сначала сезон уже прошел довольно немало времени, уже заканчивается сентябрь. Хотелось бы узнать небольшой такой краткий, краткий итог. Мы поставим будем что нибудь попадем, но хотелось бы узнать, что вам за это время понравилось, мире, что хорошего вы отметите. Понравилось, несложно так оценивать, понравилось, не понравилось. Мы работаем над улучшением игры, над разными вариантами, тем же с той же полынью или целью мы забиваем быстрый мяч и можем отходить назад и играем довольно комфортно, нам игру, имея пространство за спиной у защиты противников. Если мы не забиваем, мы видим, как сложно нам в позиционных атаках, вот, как тяжело нам даются моменты. Та же проблема есть у нас и невысокая команда, к сожалению, у нас и большинство мячей, и, ну, и раньше, и в чемпионате Украины забиваются со стандартов. Мы из этого тоже сейчас особо ничего не можем низкая команда у нас, это нужно просто принять как факт. Поэтому понравилось. Но были хорошие игры, были хорошие отрезки, но мы понимаем, что мы в начале пути нам нужно очень много работать над улучшением, поэтому нам говорить нам о чем-то нравится, не нравится.